Чтобы разжечь костер с первой попытки без керосина, нужно собрать сухие мелкие ветки и сухую кору. Это будет у нас как растопка. Закидываем их посередине, туда же закидываем бумагу. Вот. Далее уже идут дрова. Сверху кладем уже дрова. Также и с другой стороны. Самое главное — это сухие ветки, она идет как растопка. Никакого керосина не нужно.